За поточний попередній рік. До речі, ще й тіла наші запропонувала нам покликати юних журналістів, молоді, які вчаться на журналістів з нашого стулья університету. ми знаємо, представляють тут декілька дівчата, піднімають рухів. Це ваша слів. Сміна масштаба. Понятно, що не видить сюди, не сюди. До речі, це. Але... Скориставшись такою нагодою, хотів таку ідею собі реалізувати. Покликати сюди не тільки тих працівників мас медіа які там позитивно ставляться до роботи поліції, а наоборот, ті, хто критично сприймають роботу діючу бездіяльність. Хто прийшов, хто не прийшов, таке. Ми навмисно Усе, я щось питав свого Томасського колегу, тільки що призначили три дні тому, кажу, слушай, ну ти вітаєш журналістів? супер. Потім кажу, вчора підписував якісь грамоти, кликав керівника прислужби. Кому підписали грамоти? Тим, хто нас хвалить. Я говорю, ну, двоє. Не Тим, хто тебе розуміє, спасибо і на то. А от те, що журналісти це таке это, ну ви... По сути, журналисты и полицейские – это одна и та же профессия. Только вы поднимаете проблему, а мы какую-то узкую специфику этой проблемы реализуем. Вот. Вам нужно владеть ситуацией и в сельском хозяйстве, и в здравоохранении, и в образовании, и в быту, и кто с кем спит, и, и кто кому платит. А у нас все узкая специализация Охра... – предоставление правоохранной функции. Качество предоставления правоохранительных функций мы читаем каждый день на через час через каких-то интернет изданиях или смотрим телевизор или по старинке читаем мази. Что людям нравится, что не нравится. У меня лично мое отношение к нашей прислужбе, хоть она и для меня как бы большая, фахова, один акцент был, один апостроф, и девушки меня понимают, а кто не понимает, тот стремится понять. Я не хочу, чтобы у меня была криминальная хроника или репортеры криминальных. Чтобы мои девчонки не занимали у вас клеп, не забирали э, именно суть репортерства. Вот. Хотелось бы совместно какие-то журналистские расследования вот той проблематике, которая существует. Эх, яркий пример. Хочу провести, если коротко, парня, которого я взял про службу ну, на вольных хлебах, в закарпате. Объявил комнату. Вот сколько мы можем писать про лес? Ну, крадут лес. Или милиционеры сволочи помогают воровать лес, или статистика, сколько мы остановили машин, которые потом добросовестно продали и отпустили. Говорит, давайте кто-то вникнет, может вникнуть проблему с журналистской точки, не с милицейской. И откликнулся парень из Виноградина, там 44-летний, человек в жизни не помогавший полиции, он из глубины сути рассмотрел эту проблему. И задал вопрос, а чем мы цепляемся к милиционерам? Милиционеры это как азер, это последний кусочек верхний надстройка. А весь базис это 90% подводок. Давайте начнем с той сути. И в сухом лаконичном таком журналистском тексте три листа он не заложил проблем. Недели три вообще за Карпатия никто не парафинил, по и так больше. Хотел бы, чтобы у нас так с вами получалось. Не какие-то сухие пресс-конференции, не какие-то вопросы-ответы. Да, есть проблематика, каждый день что-то происходит в регионе, и мы должны быть репортерами. Там, вчера взорвались он, там, три дурака в Родриевском районе. Ну, одного сегодня похороним, двоих он долго лечить. Врачи поэкспериментировать. Ну, тоже процесс животворящих. Это нужно было осветить. А есть же глубина, а глубина проблема. У нас сейчас огромная проблема, как и во всей стране. Законные или незаконные, но уволенные сотрудники восстанавливаются. На сегодняшний день 10 судовых проигрышей имеет моя юридическая служба. Но я ее не ругаю. Восстановил я одного человека, Сотрудника Уголовного розыска. Формулировка увольнения которого была аттестационной комиссией, ну, даже стыдно сказать, извините, там, просто дебил. Смотрит судья и уже занимает позиции 300% что он прав. Остальные 9 сотрудников в субботу, то есть завтра мы в 9 утра будем принимать решение по нему, хотя выконачивались решения Ну И таких приблизительно было человек 70. Мне нужна помощь общества. Я обратился к, э, к людям, которые были членами дистанционной комиссии. Они пришли, послушали и ушли. Ну, где мы разрабатывали да. Это было вступление. Теперь все-таки примитивное, на шире, тальнее, знакомое, журналисты. Журналистика – цена на работы не а життя. Ну, банальная философия. І сьогодні ви показуєте приклад справжнього патріотизму. Ну, патріотизму мало, але <світтє> <світтє> журналісти майстри слова, які не творять матеріальних цінностей, але саме на велику, саме велику міру громадянина. Його характер, поведінку, вчинки активно жити в опозицію.